أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا إله الكون قد أسلمت لك، يا إله الكون قد أسلمت لك، ربي فاغفر زلتي ما أحكمك، أبتغيها Хвала Аллаху, Господу миров. Хвала Аллаху, которая соответствует великолепию Его лика и величию Его власти. Я свидетельствую, что нет никого достойного поклонения, кроме Аллаха, один Он, нет у Него сотоварища, живого, сущего, которым не овладевает ни дремота, ни сон. Поистине Аллах не спит, и превыше Он того, чтобы спать. Он принижает и возвышает. К Нему поднимаются дела ночи, до того, как свершатся дела дня, а дела дня поднимаются до ночных дел. Его завеса свет. Если Он откроет ее, то от Его лика будут сожжены все творения в пределах того, что охватывает Его взор. Свят Он и пречист. Нет у Него соперника, Ему нет подобия. Нет у Него ни отца, ни сына. Скажи, Он Аллах единый, Аллах самодостаточный. Он не родил и не был рожден, и нет никого равного Ему. Я также свидетельствую, что наш любимый господин Мухаммад, Его раб и посланник, самый лучший из Его творений и самый любимый, исполнил Он свой долг, довел Он послание, сделал наставление умме, и посредством него Аллах удалил печаль. Он поклонялся своему Господу, пока Его не призвали, и совершал джихад на пути Аллаха, пока не скончался. Все дни и ночи Он претерпевал горечь и грусть, шагая по углям козней и затруднений, в поисках пути для наставления заблудших, утешению растерянных, пока не научил невежду и не исправил сбившегося, пока не даровал безопасность боящемуся и переживающему, и не распространил свет истины, блага и единобожия и веры, подобно тому, как солнце распространяет свой свет днем. Избавил от оков, призвал к лучшим словам и делам. Он лучший из пророков по своему положению, лучший из пророков по своим словам, последний и совершенный из посланников, добрый вестник и увещеватель, освещающий светоч, милость Аллаха для миров. Всевышний сказал о нем так: «Мы отправили тебя только в качестве милости к мирам». О Аллах, благослови и приветствуй пророка Мухаммада, его семью, сподвижников и тех, кого он любил, его последователей, и всех, кто последовал за его руководством и поступал согласно его сунне, и шел по его стопам, вплоть до судного дня. А затем, да продлит Аллах вашу жизнь, мои дорогие, уважаемые братья и мои благородные сестры. Да будете вы благословенны, и да будут благословенны ваши шаги, и да будет для вас всех в раю свое место. Я прошу Всевышнего Аллаха, который собрал нас с вами в это благословенное время для поклонения Ему, собрать нас вместе с Ним на том свете, с господином проповедников и имамом праведного пути, светочем во мраке тьмы, с великим имамом и благородным посланником, да благословит его Аллах и приветствует, с его сподвижниками, в садах блаженства. Поистине, Он владелец всего и господин. Дорогие братья, нет настоящего у уммы,
которая не знает свое прошлое, и нет будущего у уммы, которая забывает достоинство своего прошлого. Если ознакомление с историей с целью пролить слезы над ней является делом праздных бездельников, то отношение к прошлому со всем прекрасным и светлым, что в нем есть, с пренебрежением, это то, что делают невежественные и завистливые люди. Наши враги попытались использовать всевозможные пути, чтобы создать препятствия и трудности, и преграды между уммой и ее славным блестящим прошлым, чтобы умма не черпала из своего прошлого свет, который озарил бы ее путь, чтобы умма не позаимствовала из прошлого факел, которым бы она смогла возжечь солнце жизни, и чтобы она вдохновлялась чистой, невинной кровью, которая бы снова затекла в жилах будущего поколения. В то время, когда все люди мира дорожат своей историей и гордятся своими сынами, мужьями, я говорю вам, воистину, больше всех других заслуживает этой гордости и величия достоинства умма, нашего избранного пророка, да благословит его Аллах и приветствует, о котором Всевышний сказал в своей книге: «Вы являетесь лучшей из общин, появившейся на благо человечества. Однако преимущество и избранность нашей уммы заключается не в ее индивидуальности, расе или национализме. Ее преимущество в вере в Аллаха и в Его посланника, и в то послание, распространение которого во всем мире оказала честь этой умме. Да, благословенная пророческая умма на протяжении всей своей истории породила мужчин и женщин. И история будет помнить их великое прошлое с любовью, величием, гордостью и изумлением. Трудно охватить этих великих людей или назвать их точное количество. Трудно сосчитать дыхание времени и оценить пульс жизни. Давайте же не будем останавливаться на предисловии, так как сегодня мы встретимся с одаренным и великим человеком, с уникальным и благословенным человеком. Сегодня ночью давайте поведем речь о человеке уникальном. Давайте поговорим о благословенном человеке, который увидел птицу лишения и бедности, парящую вокруг границ альтруизма. Он бросил ей зерно любви и довольства, после чего лег на ложе бедности, чувствуя себя в безопасности и спасенным. А птица же положила зернышко себе в зоб и оставила его там, а затем взлетела на ветви дерева правдивости, чтобы спеть для этого человека самые лучшие и дорогие восхваления. Она прочитала о нем слова своего Господа: «Отдален будет от него богобоязненный, который раздает свое богатство, очищаясь, и всякую милость возмещает сполна, только из стремления к лику своего высочайшего Господа. Он непременно будет удовлетворен». Этот сподвижник и спутник пророка, да благословит его Аллах и приветствует, в его путешествиях и в городе, покоящийся с ним в саду, окруженным светом, он был восхвален Аллахом в мудром Коране. Он был одним из тех двоих, которые находились в пещере. Он тот, кто неуклонно стремился к истине. И был он прозван людьми «мудрый старец». И был он сопровождаем успехом. И это никто иной, как Абу Бакр правдивейший. Да будет доволен им Аллах. Этим вечером состоится наша встреча с человеком из уммы. Так слушайте внимательно и соберитесь с духом, так как вас впереди ждет сильное возвышение духа. Вы окажетесь перед человеком, подобным целой умме. Это Абу Бакр ас-Сиддик.
человек, который перевесит на весах всех людей нашей уммы. Имам Ахмад привел в своем муснаде хадис с достоверной цепочкой от Умара ибн Хаттаба о том, что Умар сказал: если взвесить веру Абу Бакра и веру всех людей на земле, то вера Абу Бакра перевесит их веру. Внимательно следите этим вечером за каждым словом. Если взвесить веру Абу Бакра с верой всех, кто на этой земле, то вера Абу Бакра перевесит их веру. Это тот человек, вера которого никогда не подвергалась сомнению, который никогда не колебался в своих убеждениях, вера которого была совершенна, и он достиг высокой степени непоколебимой веры. Да, Ибн Исхак передает хадис, который является слабым с точки зрения научной достоверности, о том, что пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Я не призывал к исламу никого, кто бы не испытывал кабва». И кабва — это колебание. То есть, я не призывал к исламу никого, кто бы не колебался, кроме Абу Бакра. Да, в цепочке этого хадиса есть слабость, но его подтверждает достоверный хадис, который передал Абу Нуайм в Аль-Хилье с хорошей цепочкой передатчиков. От Ибн Аббаса, да будет доволен им Аллах, что пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Я не призывал никого к исламу, кто бы не отверг меня и не пререкался со мной. Я не призывал к исламу никого, кто бы не отверг меня и не пререкался бы со мной, кроме сына Абу Кухафы». То есть правдивейшего, кроме сына Абу Кухафы. Что бы я ни говорил, он был непоколебим и верил в это. Что бы я ни говорил, он был непоколебим и верил в это. Это то, что сказал пророк, да благословит его Аллах и приветствует, про великого и правдивейшего человека. Вы также услышите другие, предельно четкие и точные свидетельствования. Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, был человеком, которого полюбил пророк, да благословит его Аллах и приветствует, такой любовью, подобной которой нет в мире. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, выражал свою любовь к нему языком, действием и отношением. Он выражал свою любовь к Абу Бакру во всех проявлениях, либо словом, либо делом, либо своим отношением. Да, передали имамы Аль-Бухари и Муслим, что Амр бин Аляс, да будет доволен им Аллах, однажды спросил пророка, да благословит его Аллах и приветствует: «О посланник Аллаха, кто самый любимый для тебя из людей?» И пророк ответил: «Аиша». И пусть это слышат все те, кто оскверняет правдивую Аишу и ее отца, чтобы ознакомиться со словами посланника Аллаха относительно правдивой Аиши и ее отца. И у нас еще будет целая передача про Аишу, правдивую и любимую жену пророка, да благословит его Аллах и приветствует, его семью и сподвижников. «О посланник Аллаха, кто самый любимый для тебя из людей?» Он сказал: «Аиша». Тот спросил: «А из мужчин?» Он ответил: «Ее отец». Ее отец, то есть Ас-Сиддик. А кто потом? А затем Умар. Затем Умар. И одним из самых прекрасных слов, что я читал, мои дорогие, это то, что привел имам Аль-Бухари от Мухаммада ибн Али ибн Абу Талиба. И обратите внимание, это хадис с большим смыслом. Я обращаюсь ко всей умме в этой передаче под названием «Имамы прямого пути и светочи во мраке тьмы». Я обращаюсь ко всей умме, ко всем группам, классам, предводителям, ученым, мужчинам, женщинам, ко всем группам и течениям. Возможно, истина Всевышнего пробудит в этой передаче и этими словами спящие сердца. И, возможно, великий и всемогущий Аллах оживит мертвые сердца, ибо Он может сделать это. Передает имам Аль-Бухари и другие от Мухаммада ибн Али ибн Аби Талиба, известного как Ибн Аль-Ханафия, который сказал: «Однажды я сказал отцу, то есть Али ибн Аби Талибу, да будет доволен им Аллах». И у нас еще будет одна передача, посвященная Али. Итак, Мухаммад ибн Али ибн Аби Талиб говорит своему отцу: «О отец, кто самый лучший из уммы после пророка?» И Али ответил: «Абу Бакр». Аллаху Акбар. Чьи это слова? Али. Кто самый лучший из уммы после пророка, да благословит его Аллах и приветствует? И он сказал: Абу Бакр. Я спросил: а кто затем? Он ответил: затем Умар. Мухаммад говорит: я побоялся, что он скажет затем Усман.
и спросил его: «Затем ты, о отец?» И Али ответил: «Нет, я всего лишь один из мусульман». Я всего лишь один из мусульман. Насколько же великими были эти люди? Воистину, только великим людям свойственно творить великие дела. Передает имам Ахмад в своем муснаде с хорошей цепочкой передатчиков. Достоверным этот хадис назвал выдающийся ученый Ахмад Шакир, что Али, да будет доволен им Аллах, сказал: «Самые лучшие люди этой уммы после пророка — Абу Бакр и Умар». Имам Аз-Захаби сказал: эти слова были переданы от Али большим количеством передатчиков. Самые лучшие люди этой уммы после пророка, да благословит его Аллах и приветствует, Абу Бакр и Умар. И имам Аз-Захаби сказал, что эти слова были переданы от Али с большим количеством передатчиков. Но самые приятные слова, на которых я хотел бы остановиться, это то, что передал имам Ат-Табарани в Аль-Аусате, в достоверном хадисе от Али, да будет доволен им Аллах. И я специально выбрал эти изречения, потому что из них можно извлечь несколько мудрых выводов. Я прошу всемогущего и великого Аллаха, чтобы Он донес и передал от меня эти мудрости ко всем сердцам и умам людей, ведь Он властелин над всякой вещью. Имам Ат-Табарани передает в Аль-Аусате хадис с хорошей цепочкой от Али, да будет доволен им Аллах, что тот сказал: «Самые лучшие люди этой уммы после пророка, да благословит его Аллах и приветствует, Абу Бакр и Умар, несовместимы друг с другом любовь ко мне и ненависть к Абу Бакру и Умару в сердце верующего». Не-не-не, послушай мне еще раз эти слова. «Не совместятся друг с другом любовь ко мне и ненависть к Абу Бакру и Умару в сердце верующего». Посмотри же, брат, насколько искренна вера в твоем сердце. И ты, о сестра, также посмотри, насколько искренна твоя вера. О те, которые питают ненависть к Абу Бакру, о те, которые питают отвращение к Умару, и те, которые ненавидят тех, кто не относился к роду посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. Посмотрите ваши сердца, насколько искренна ваша вера. Проверьте степень искренности вашей веры, а также искренность веры в посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. Али, да будет доволен им Аллах, говорит: «Несовместимы друг с другом любовь ко мне и ненависть к Абу Бакру и Умару в сердце верующего. Они не сойдутся никогда в сердце верующего. Место Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, в сердце пророка, да благословит его Аллах и приветствует, было высоким и великим. Лицо пророка, да благословит его Аллах и приветствует, краснело и менялось в цвете, когда кто-либо хотел оскорбить или разозлить Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Когда кто-либо хотел оскорбить или разозлить Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Аль-Бухари и другие передали хадис от Абу Дарды, да будет доволен им Аллах, который сказал: «Однажды я сидел с посланником Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует». И обратите внимание, я сидел с посланником Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. И в этот момент зашел Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, приподняв край одежды так, что оголилось его колено. Вы можете себе представить его вид? Вы можете себе представить вид Абу Бакра, когда он зашел к ним? Абу Бакр зашел, приподняв край одежды так, что оголилось его колено. И когда посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, увидел его на собрании, посмотрел на него, после чего сказал сподвижникам: «Что касается вашего друга, то он подвергся некой опасности, то есть вошел в спор с кем-то. Что касается вашего друга, то он вошел в спор с кем-то». Затем Абу Бакр подошел, поздоровался с пророком, да благословит его Аллах и приветствует, затем сел рядом с ним. Послушай же, что он сказал: «О посланник Аллаха, между мной и Умаром произошел спор, и я поспешил к тебе, а затем раскаялся. О Аллах, между ними и Умаром произошел спор». И Абу Бакр поспешил к посланнику, а затем раскаялся. Начал сожалеть о том, что он сказал Умару, да будет доволен им Аллах. Он сказал: «Я поспешил к тебе, а затем раскаялся. Я попросил прощения у Умара, а он отказался простить меня. О Аллах, можешь ли ты представить эту картину? В разговоре между Абу Бакром и Умаром произошел спор. И вот Абу Бакр говорит: «Я поспешил к нему, а затем раскаялся». Раскаялся в том, что сказал Умару. Он сказал: «Я попросил у Умара прощения, а он отказался меня простить». Послушайте же, что сказал пророк, да благословит его Аллах и приветствует: «Да простит тебя Аллах, о Абу Бакр».
да простит тебя Аллах, о Абу Бакр. Да простит тебя Аллах, о Абу Бакр. Он сказал это трижды. Да простит тебя Аллах, о Абу Бакр. Трижды. А Абу Бакр сидел рядом с пророком. Умар же пребывал в глубоком сожалении. И сожалел он от того, что не принял слова Абу Бакра и не простил его. И Умар, да будет доволен им Аллах, поспешил в дом Абу Бакра и спросил: здесь ли Абу Бакр? Ну, то есть, дома или нет? И его домочадцы сказали нет. И тогда Умар догадался, что Абу Бакр может быть только с тем, кого он любил больше всего, да благословит его Аллах и приветствует. Умар побежал туда, где находился пророк, да благословит его Аллах и приветствует, и нашел его сидящим вместе с посланником Аллаха. И когда посланник Аллаха увидел Умара, то цвет его лица изменился от того, что пророк разгневался на Умара. Он настолько сильно разгневался на Умара, что, увидев это, Абу Бакр испытал жалость к Умару, да будет доволен им Аллах, пожалел его правдивейший из-за того, что пророк, да благословит его Аллах и приветствует, разгневался на Умара. В тот момент, когда поднялся со своего места, встал на колени, а затем сказал: «О посланник Аллаха, это я был несправедлив». Он сказал это дважды. «Я был несправедлив, я был несправедлив». Однако посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, не обратил внимания на Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. И тогда посланник Аллаха повернулся к Умару, обращаясь к нему, и ко всем сподвижникам он сказал: «Воистину Аллах послал меня к вам, и вы сочли меня лжецом». А Абу Бакр сказал, что я говорю правду. Он пожертвовал собой и всем своим имуществом. И теперь вы отказываетесь от моего сподвижника? Вы отказываетесь от моего сподвижника? Абу Дарда говорит. И после этого Абу Бакр никогда больше не был обижен. После этого Абу Бакр никогда уже не был обижен. Я сейчас обращаюсь ко всей умме и говорю: неужели вы отказываетесь от сподвижника посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует? О те, которые оскорбляют правдивейшего, ас-сиддика этой уммы, о те, которые оскверняют Абу Бакра. Неужели вы пренебрегаете сподвижником посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует? Возвеличивая посланника Аллаха, почитая его пророка, подчиняясь приказам пророка, неужели вы оставите его сподвижника? Неужели вы оставите его сподвижника? Ведь Абу Бакр не был обижен после того случая, да будет доволен им Аллах. Я прошу вас просто представить место Абу Бакра, которое он занимал в сердце пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Я скажу, клянусь Аллахом, это был человек, который достиг такого высокого положения у посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, что еще пребывая на земле, ему уже был обещан рай. Дорогие братья и сестры, вы уловили суть этих слов? Я говорю, ему был обещан рай, когда он еще был на земле. Был человеком, который ест и пьет, и живет на земле. Он был твердо убежден, что он один из обитателей рая, поскольку тот, кто порадовал его этой приятной вестью, был его другом, который никогда не говорил по своей прихоти. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал, в хадисе, который передал имам Бухари и другие, от Анаса: однажды пророк, да благословит его Аллах и приветствует, поднялся на гору Ухуд, и с ним был Абу Бакр, Умар, Усман, да будет доволен ими всеми Аллах. И вдруг гора сотряслась, то есть начала трястись. Ухуд, любимая гора посланника Аллаха. Ухуд, гора, которая любит нас и любимая нами. Она сотряслась. И пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал, как передается в этом хадисе: ударив ногой, он обратился к горе и сказал: «Будь неподвижным, Ухуд! Будь неподвижным, Ухуд, ибо на тебе пророк, а также правдивейший и два шахида. Ибо на тебе стоит избранный пророк, да благословит его Аллах и приветствует. Правдивейший — это Абу Бакр, и два шахида, Умар и Усман, да будет доволен ими Аллах. Будь неподвижным, Ухуд, ибо на тебе пророк, Абу Бакр и два шахида. За посланником Аллаха следуют правдивейшие, и их место следует непосредственно за пророчеством и посланием. Правдивейшие находятся с теми, кого Аллах облагодетельствовал. Они занимают второе место после пророчества и послания. Имам ат-Тирмизи передает хадис с достоверной цепочкой передатчиков о том, что Абдуррахман ибн Ауф, да будет доволен им Аллах, сказал: «Я слышал посланника Аллаха, который сказал: Абу Бакр в раю».
Умар в раю, Усман в раю, Али в раю, Тальха в раю, Зубейр ибн Аль-Аввам в раю, Абдуррахман ибн Ауф в раю, Саад ибн Аби Ваккас в раю, Саид ибн Зейд в раю и Абу Убейда ибн Аль-Джаррах в раю. Вот эти 10, которые были обрадованы посланником Аллаха раем. Тогда, когда они еще жили на земле. Есть и другие люди, которых пророк, да благословит его Аллах, приветствует, радовал приятной вестью о рае. И как бы я хотел оказаться в их числе в раю. Абу Бакр в раю. И меня поражают люди, которые все еще оскорбляют человека, который попал в рай. И об этом свидетельствуют слова пророка, да благословит его Аллах и приветствует: Абу Бакр в раю. Я говорю, клянусь Аллахом, Абу Бакр возвысился до такой духовной высоты только потому, что его вера была совершенной и непоколебимой, достиг степени глубокой вероубежденности и прилагал всевозможные усилия, чтобы быть в числе благодетелей. Этого не достичь посредством ваших мечтаний или мечтаний людей Писания. Кто творит зло, тот получает за него воздаяние. Оставьте мечтания. Выражай истинность имана своим сердцем, подтверждая это правдивыми словами. Делай это сию минуту, так как иман — это убеждение, слова и дела. Сказать языком, уверовать сердцем и подтверждать делами. Когда несчастье постигло вас, после того, как вы причинили им вдвое большее несчастье, вы сказали: «Откуда все это?» Скажи: от вас самих. Правдивейший достиг такого высокого уровня перед посланником Аллаха и Всевышним лишь своей непоколебимой верой, глубоко запечатавшейся в его сердце, которая проявлялась в делах, в речи, в поступках и в отношениях. Да. Говорит наш шейх Ибн Аль-Каим, да помилует его Аллах, знай, что Всевышний Аллах смотрит на деяния по их намерениям, а не по их форме и количеству. Знай, что Всевышний Аллах смотрит на деяния по их намерениям, а не по их форме и количеству. Да, именно поэтому преуспел правдивейший, да будет доволен им Аллах, и достиг вершины правдивости, да будет доволен им Аллах. Но самое приятное и удивительное, что тот, кто засвидетельствовал его совершенную веру, был посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. Бухари и Муслим передали от Абу Хурейры, что пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: однажды на собрании, на котором не было Абу Бакра и Умара, пророк, да благословит его Аллах и приветствует, рассказал случай, что в то время, когда пастух пас овцу, волк внезапно напал на овец и забрал одну овцу. То есть человек пасет стадо, а волк нападает и похищает одну овцу и убивает ее. А пастух не дает волку уйти, бежит за ним, чтобы спасти овцу. И вот, когда пастух уже догнал волка и обошел его сзади, чтобы вырвать овцу, тогда волк садится на задние лапы, смотрит на пастуха и говорит ему, то есть заговорил с ним. Кому же они будут принадлежать в день хищника? Кто будет их хозяином в день хищника? В день, в котором нет иного пастуха, кроме меня. Когда не будет для них пастуха лучше меня. Это то, что будет в последние времена. Времена пророка Исы, мир ему. Когда с небес будет ниспосылаться милость, и волки будут пастись вместе с овцами. Он говорит, кто их хозяин в день хищника? У них не будет другого пастуха, кроме него, то есть волка. И люди удивились, услышав это, и сказали: «Субханаллах». Люди удивились, как это? Волк разговаривает? Так слушайте же, что сказал пророк, да благословит его Аллах и приветствует. Воистину, я верю в это, как Абу Бакр и Умар. Я Аллах. Вы поняли смысл? Я верю в это, как Абу Бакр и Умар. Затем пророк, да благословит его Аллах и приветствует, рассказал другой случай. Однажды, когда мужчина управлял коровой, которую он оседлал, внезапно корова повернулась назад к нему и заговорила: «Воистину, я не сотворена для этого, а сотворена для пассивных работ». Люди удивились и сказали: «Субханаллах, как это, корова разговаривает?» И пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Я верю в это». То есть я верю в это, так, как Абу Бакр и Умар.
Вдумайтесь, я верю в это, как Абу Бакр и Умар. Хотя на собрании не было ни Абу Бакра, ни Умара. Но вы, дорогие братья и сестры, должны были уловить суть этих слов. На что указывает это свидетельство от пророка, да благословит его Аллах и приветствует? Я верю в это, как Абу Бакр и Умар. Не просто, а поистине я верю в это, как Абу Бакр и Умар, когда их не было с ним в этот момент. Ни Абу Бакра, ни Умара. Воистину это указывает на то, что вера Абу Бакра в Аллаха и его посланника была совершенной и непоколебимой. Он верил всему тому, что говорил посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. Это был человек, который в самые критические моменты, когда все сомневались в том, что говорил Мухаммад, он брал и верил в это. Еще раз, этот человек, чьим девизом было то, когда в самые критические моменты в душу людей закрадывались сомнения, он верил в то, что говорил Мухаммад. Когда пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал, что он вознесся на небеса, Абу Бакр поверил в это, даже не колебаясь и не сомневаясь, потому что он был человеком глубокой вероубежденности, крепкой веры и сильной правдивости. Этот человек достиг высшей степени правдивости после посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. Да, дорогие зрители, он сказал, в день Аль-Исра, ночного перенесения, если Мухаммад сказал это, то это правда, а в день Аль-Худайбии мы видим крайне удивительные вещи, указывающие на веру Абу Бакра. Еще до Аль-Худайбии мы можем рассмотреть его правдивость и веру во время хиджры, когда он проявил все свое милосердие, сострадание и любовь, безграничную преданность и альтруизм. Да. Вот он идет перед пророком, да благословит его Аллах и приветствует, а потом позади него. А когда пророк спрашивает его, почему он так делает, он отвечает, «О посланник Аллаха, когда я иду позади тебя, то боюсь, что на тебя нападут спереди, а когда иду спереди, то боюсь, что нападут сзади». Я знаю, что этот хадис привел Аль-Байхаки, и что он мурсаль, но его подтверждают многие другие риваяты, благодаря которым этот хадис можно назвать хорошим по своей достоверности. Абу Бакр был сострадательным и любящим. Он израсходовал все свои деньги, то есть все, что у него было. Он подготовил свою душу и пожертвовал ею. Он подготовил своих дочерей. Он подготовил своих сыновей. И даже подготовил своего пастуха, пасшего его овец, для помощи религии Всевышнего Аллаха. Поэтому я скажу, если бы хотя бы некоторые семьи стали бы немножко похожи на семью Абу Бакра ас-Сиддика, Аллах даровал бы нам победу, могущество и величие. В доме правдивейшего человек работал ради религии Аллаха. Дочери в этом доме также работали ради религии Аллаха. Жены работали ради религии Аллаха. Даже пастух в доме Абу Бакра работал на религию Аллаха. Асма, дочь Абу Бакра, несла еду и питье ночью, подвергая себе реальной, а не воображаемой опасности. Настоящая опасность исходила от мушриков, которые вышли в поисках пророка, да благословит его Аллах и приветствует, обыскивая горы и пещеры, осматривая между скал и песков. Она подвергала себя опасности, но предпочитала помогать религии Аллаха и посланнику Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. Абдулла ибн Абу Бакр весь день проводит в Мекке, слушает новости, а ночью передает все, что узнал посланнику Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, чтобы тот утвердил план действий, соответствующий с той реальностью, о которой он узнал. Абдулла ибн Урайкат поджидал их, хотя он и был мушриком, но знал дороги в пустыне. Амир ибн Абу Фугейра, пастух Абу Бакра, пас овец вблизи посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, чтобы иметь возможность отнести молоко к пророку, и для того, чтобы замести своими следами следы посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, и его спутника. Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, говорит в риваяте от Аль-Бары бин Азиба в хадисе, приведенном в сахихах Бухари и Муслима. В день хиджры, выйдя из Мекки, мы отправились и шли ночью и днем.
до тех пор, пока не наступил полдень. Жара усиливалась, зной становился сильнее. И в пустыне бывает так, что когда лучи солнца отражаются от песка, то это ослепляет взоры. И каждый, кто ездил в хадж или умру, знает природу пустыни и жару, которая бывает в тех местах. Ас-Сиддик, да будет доволен им Аллах, говорит: наступил полдень, и не было видно тени или чего-либо, где можно было бы укрыться от солнца. Он сказал: я окинул взором окрестности, нет ли где-нибудь тени? И я увидел скалу и небольшую тень рядом с ней. Я постелил рядом с ней и, обратившись к посланнику Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: ложись, пророк Аллаха, отдохни. Субханаллах. Джазак Аллаху хайран, Абу Бакр. Ты тоже отдохни. Ведь ты тоже прошел расстояние, что и пророк. И пережил то же, что и посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. Волнение, страх и боль. Отдохни и ты. Нет. Нет. Абу Бакр не может наслаждаться, пока не отдохнет сердце любимца Аллаха, и пока он не удостоверится, что у пророка все хорошо. Отдохни, о посланник Аллаха. Далее Абу Бакр рассказывает: затем я удалился, чтобы проверить, не заметил ли нас кто-нибудь из многобожников. Он говорит: я посмотрел и увидел пастуха с овцами, который пытался подогнать овец к скале утеса, который желал того же, что и мы, то есть укрыться от жары, вместе со своими овцами. Я приблизился к нему и спросил, как его зовут и чьи это овцы. И он упомянул имя человека из курайшитов, которого я знал. И я сказал ему: не будет ли у тебя молока? Он ответил: да, конечно. Не мог бы ты подоить для нас немного молока? И он ответил: да, конечно. Он поймал овцу. Сначала я повелел ему очистить вымя овцы. Вот так. Затем я попросил его очистить свои руки. Вот таким образом. После чего он подоил для нас немного молока. Горловину сосуда я накрыл куском ткани для посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. То есть как бы сделал сосуд. Посмотрите, каким сообразительным был Абу Бакр. Он сделал сосуд и положил на его горловину кусок ткани, затем слил на него молоко, и оно медленно потекло. Потекло в сосуд. Он сделал так, чтобы немного охладить молоко в эту жаркую погоду для посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. А затем я понес молоко к пророку, который к тому моменту уже проснулся и сказал ему: выпей, о посланник Аллаха. Абу Бакр говорит: он выпил, пока мне не стало легче. О Аллах! Клянусь Аллахом, я почувствовал, что мое сердце сейчас выпрыгнет из груди. Абу Бакр сказал: он выпил, пока мне не стало легче. Ас-Сиддик стал доволен, что пророк, да благословит его Аллах приветствует, выпил и напился. Затем Абу Бакр сказал: теперь пойдем, о посланник Аллаха. Он ответил: да. И Абу Бакр и посланник Аллаха устремились в пресветлую Медину. Таким человеком был Абу Бакр. При Худайбии он был примером удивительной правдивости и веры. Когда случилось то, что должно было случиться, были заключены притесняющие и несправедливые условия. Я расскажу хадис от Аль-Бара ибн Азиба, который передал, что после того, как многобожники поставили условия посланнику Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, и всем мусульманам, Умар ибн Хаттаб сказал: о посланник Аллаха, разве ты не истинный пророк Аллаха? Пророк отвечает: да. Разве мы не на истинном пути, а они не заблудшие? Да, конечно. Разве мы не будем в раю, а они не будут в аду? И ответил пророк, да благословит его Аллах и приветствует: да. Тогда почему мы терпим это унизительное отношение и несправедливость? Давайте вернемся. И тогда Аллах рассудит нас и их. И тогда посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, отвечает ему: о Умар, поистине я посланник Аллаха, а не мятежник. И Аллах мой покровитель, и не оставит он меня никогда. И обратите внимание на слова посланника Аллаха, после того, что ему сказал Умар: о Умар, воистину я посланник Аллаха, а не мятежник. Он мой покровитель, и не оставит он меня никогда. Умар сказал: ну разве ты не говорил, что мы придем и совершим обход вокруг Каабы? И пророк отвечает: да. Но разве я сказал, что это будет в этом году? Нету посланника Аллаха. И пророк говорит ему: воистину ты придешь и совершишь обход.
После чего Умар покинул пророка, да благословит его Аллах и приветствует, и отправился к Абу Бакру. Заметьте, и Умар рассказывает: «Я покинул посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, его семью и сподвижников». Абу Бакр не был в тот момент с посланником Аллаха. Абу Бакра не было с ним рядом. И Умар рассказывает: «Я покинул посланника Аллаха и отправился к Абу Бакру и сказал: «О, Абу Бакр, разве Мухаммад не истинный посланник Аллаха?» Он ответил: «Конечно, истинный». И Умар продолжает: «Разве мы не на истине, а они не на заблуждении?» И Абу Бакр ответил: «Да». Умар говорит: «Разве наши убитые не в раю, а их убитые не в аду?» И Абу Бакр говорит: «Да, иншаллах». Затем Умар говорит: «Так почему же мы терпим это унизительное отношение, несправедливость и притеснение? Давайте вернемся, и тогда Аллах рассудит нас и их». И правдивейший Ас-Сиддик отвечает ему: послушай внимательно его слова. Правдивейший повторяет те же слова, что и посланник Аллаха. Он посланник Аллаха, и он не ослушается своего Господа, и Аллах его покровитель, и не оставит он его никогда. Я Аллах, о Создатель правдивейшего, пречистый, он повторяет те же слова, что и посланник Аллаха. Клянусь Аллахом, сердце этого человека бьется в унисон с сердцем избранного. Да благословит его Аллах и приветствует. Это просто удивительно. О Умар, воистину он посланник Аллаха, и не ослушается он своего Господа, и Аллах его покровитель, и не оставит он его никогда. Умар же говорит: но разве он не сказал нам, что мы не придем и не совершим обход вокруг Каабы? Абу Бакр говорит: да. А разве он говорил, что это будет в этом году? И Умар отвечает: нет. Затем Абу Бакр говорит Умару: воистину, ты придешь и совершишь обход вокруг Каабы. И тут Абу Бакр обращается к Умару: о брат мой, я дам тебе совет. Держись его пути, следуй за ним и повинуйся ему во всем, потому что он на истинном пути. Таким был Абу Бакр. И в этом было его различие, о умма единобожие, между Абу Бакром и Умаром. Я люблю Умара. Аллах свидетель тому, что любовь к нему наполняет мое сердце. Однако Аллах его посланник не ставит кого-либо из подвижников, и даже Умара выше Абу Бакра. Это и есть большая разница между правдивейшим и Умаром. По этому поводу Умар говорит в достоверном хадисе, переданном имамом Аль-Багави, что когда перед ним упоминали Абу Бакра, и некоторые люди предпочитали Умара Абу Бакру, Умар говорил: клянусь Аллахом, ночь Абу Бакра равняется ночи переселения посланника Аллаха, а день Абу Бакра, в день, когда Абу Бакр находился с пророком в пещере, он увидел многобожников, прибывших в пещере, которых Аллах ослепил так, чтобы они не были в состоянии увидеть посланника Аллаха. Тогда Аллах уберег и защитил посланника Аллаха. И это был момент, когда вера в сердце достигла совершенства, и вероубежденность дошла до своей высшей степени. Умар сказал: клянусь Аллахом, ночь Абу Бакра лучше, чем Умар и вся его семья. Одна только ночь Абу Бакра лучше, чем Умар и вся его семья. Так и есть. Воистину, Аллах его посланник не позволит никому сравняться с Абу Бакром. Именно эти слова посланника Аллаха произнес с гневом, серьезностью и повышая голос, когда Умар вышел вперед в качестве имама на намазе, когда пророк, да благословит его Аллах и приветствует, болел. Среди присутствующих в мечети был Абу Бакр, и пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: Аллах и посланник не желают никого, кроме Абу Бакра, то есть, чтобы имамом мусульман был Абу Бакр, да будет доволен им Аллах. Дорогие мусульмане, позвольте мне поспешно завершить эту тему, поскольку тема очень большая, словно огромный сад, полный красивых цветов и пышных роз. Давайте же поспешим навстречу к тому печальному и трудному дню, в который наш избранный пророк, да благословит его Аллах и приветствует, заснул своим последним сном. О Аллах! Тот день был самым трудным, труднопереносимым для сподвижников и для всей исламской уммы. Клянусь Аллахом, все в Медине потемнело, так же, как осветилось в момент, когда пророк, да благословит его Аллах и приветствует, переселился в нее. Согласно ценным словам, переданным от Анаса ибн Малика, да будет доволен им Аллах, в тот день все потеряли рассудок.
потеряли рассудок, даже обладатели великого ума. Умар пригрозил всем, кто будет утверждать, что пророк, да благословит его Аллах и приветствует, умер, что он отсечет им головы. Он повторял: посланник Аллаха не умер, а напротив, отправился на встречу со своим Господом, подобно тому, как отправился Муса ибн Имран. Посмотрите на большую разницу между Абу Бакром и Умаром, да будет доволен ими обоими Аллах. Пусть умма узнает о его достоинствах, познает цену Абу Бакра, потому что его жизнеописание, его история были не до конца оценены учеными, проповедниками, искателями знаниями и простыми мусульманами. Возможно, так случилось потому, что он пришел после смерти избранного пророка. Для любого человека было бы очень трудно заполнить ту пустоту, которая осталась после смерти посланника Аллаха, любимца Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. Однако всемогущий и великий Аллах пожелал сделать этого человека предводителем нашего корабля, идущего посреди сильных ветров и бьющих друг друга волн. Великие дела говорят о великих людях. Аллах избрал Абу Бакра в день, когда избрал Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, для пророчества и миссии, сделав его другом пророка, визирем истины, его верным и честным советником. Да, умер посланник Аллаха, потерял рассудок Умар, потеряли рассудок Али и Усман. Некоторые из них были морально подавлены, другие потеряли дар речи, третьи принялись говорить странные вещи, как Умар. Посланник Аллаха не умер. Посланник Аллаха не умер. А разве они не читали Коран? Поистине у горя есть особенность, которая заставляет сжиматься сердца и затуманивает разум. И что же это за беда? Смерть посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. О Аллах! Умар продолжает говорить странные вещи. Али сидит на полу и не может двинуться. Усман не разговаривает. Все в полном отчаянии. Кто-то держался за руки и ходил туда-сюда, ничего не понимая. Абу Бакр попросил разрешения у пророка пойти к дому одной из своих жен, который находился в районе Ас-Сух, на самом краю Медины. Когда его известили о случившемся, он вернулся и увидел толпы людей вокруг мечети посланника Аллаха. Все плакали, кричали, рыдали. А Умар говорит, что посланник Аллаха не умер. В эту пламенную, плачущую толпу бросился Абу Бакр ас-Сиддик. Да будет доволен им Аллах. Он зашел в комнату Аиши и выяснил, в чем дело. Да, действительно, пришла беда. Посланник Аллаха действительно умер. Пророк лежал на своем смертном ложе и больше не принимал своих сподвижников, как это делал еще вчера. Абу Бакр снял покрывало с его светлого лица, пал на колени и поцеловал его в лоб, а затем сказал: что касается смерти, которую предписал тебе Аллах, то ты ее уже вкусил, и ты больше не почувствуешь боли, о посланник Аллаха. А что касается смерти, которую тебе предписал Аллах, то ты уже вкусил ее, и ты больше не почувствуешь боли, о посланник Аллаха. Затем Абу Бакр вышел и крикнул Умару: успокойся, Умар, подожди. И когда люди увидели, что Абу Бакр хочет что-то сказать, они собрались вокруг него. И Абу Бакр начал свою речь с восхваления Аллаха, а затем сказал: «О люди! Кто поклонялся Мухаммаду, то Мухаммад умер. А кто поклонялся Аллаху, то Аллах вечный и не умрет. Мухаммад является всего лишь посланником, и до него тоже были посланники. Неужели, если он умрет или будет убит, вы обратитесь вспять? Кто обратится вспять, тот ничуть не навредит Аллаху. Аллах же вознаградит благодарным». Умар был потрясен. Услышав эти аяты, как будто бы он услышал их впервые. Он упал на землю, и сподвижники плакали, и их плач увеличивался. Они осознали, что беда на самом деле пришла, и что дело плохо, и что посланник уже умер. Как будто бы Всевышний Аллах дал понять людям и всей умме, что этот человек, которого он сделал стойким в то время,
Когда все потеряли рассудок от горя, укрепил всемогущий Аллах, дав Абу Бакру, да будет доволен им Аллах, в тот самый день удивительную стойкость, когда все потеряли рассудок от горя. Аллах дал понять всей умме, что Он достоин быть правителем этой уммы, быть наместником посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. Удивительна стойкость Абу Бакра в день смерти посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. Определила направление истории и направила ее к человеку, который выделился в тот день. Я знаю, что пустота, которая осталась после смерти посланника Аллаха, увещевателя, велика. Но Аллах не послал пророка Мухаммада для долгой и вечной жизни. Не послал Всевышний Мухаммада для долгой и вечной жизни. Нет. Нет, Он послал его за тем, чтобы он донес религию Аллаха до людей, а затем вернулся бы к своему Господу, когда люди последуют религии Аллаха, останутся верны обещанию Аллаха и его посланника. Призыв к Аллаху больше, чем любой другой призыв. Ислам остается всегда. Он не умрет со смертью пророка. Воистину, пророки и люди, призывающие к Аллаху, приходят и уходят, а призыв к Аллаху не умирает, а остается вечно на протяжении веков и поколений. Не посвящайте свою верность, преданность и покорность проповедникам, а посвящайте свою верность Аллаху. Будьте преданы религии Аллаха, поскольку те, кто призывает, не вечны. Будьте преданы и покорны Аллаху, Его пророку и Его религии. Да, выходи вперед, о правдивейший, о Абу Бакр, развивайся знаменем единобожия, о носитель этого знамени, оседлай конницу Аллаха, чтобы продолжить блистательный пророческий свет, продолжить чистый, благословенный путь посланника Аллаха, в тот тяжкий день, благонравный, да будет доволен благочестивый и верные ансары собрались во дворе Бану Саида для избрания халифа, наместника посланника Аллаха. Умар, Абу Бакр ас-Сиддик и Абу Убейда отправились к своим братьям ансарам. Умар хотел выступить с речью. Он сказал, как передается в хадисе Аль-Бухари: «Я был озабочен только тем, как красивее выстроить речь, но я испугался, что моя речь не будет красноречивой речи Абу Бакра». Умар приготовил красивую речь и говорит: «Я подумал, что моя речь будет красноречивее речи Абу Бакра». Абу Бакр попросил позволения Умара, да будет доволен им Аллах, и выступил. Умар рассказывает: Абу Бакр произнес речь, и он был самым красноречивым из людей. Абу Бакр восхвалил Аллаха великой хвалой и произнес слова благословения на пророка, да благословит его Аллах и приветствует, а затем сказал: «О ансары! О ансары! Вы те, чья заслуга и раннее принятие ислама не могут быть отвергнуты. Аллах доволен вами в качестве ансаров, помощников своей религии и своего посланника. Сделал так, что хиджра посланника Аллаха была совершена к вам. Посмотрите же на его проницательность и нравственность. О ансары! Вы те, чья заслуга и раннее принятие ислама не могут быть отвергнуты. Аллах доволен вами в качестве ансаров, помощников своей религии и своего посланника. Сделал так, что хиджра посланника Аллаха была совершена к вам. Затем он повернулся и похвалил мухаджиров. Абу Бакр сказал: «И вы, о мухаджиры, что касается мухаджиров, то они первые, кто поклонились нашему Господину. То есть они первые, кто во времена пророка, да благословит его Аллах и приветствует, уверовал в Аллаха и его посланника. Они его друзья, его племя, и самые достойные в делах после него. И не усомнится в этом никто, кроме как заблудший. Мы правители, а вы визири, и не принимаются решения без вас». Взгляни же на слова Абу Бакра. Мы правители, а вы визири, и не принимается решение без вас. Стал один из благородных сподвижников, ансар, Башир ибн Саад, отец Ну'мана ибн Башира, да будет доволен ими Аллах,
Поднялся достойный сподвижник Башир ибн Саад, вознес хвалу Аллаху, после чего сказал своим братьям из ансаров: «О ансары! Даже если бы мы были первыми, кто преуспеет в этой религии, если бы мы имели преимущество в джихаде против безбожников, нам не стоило бы превозноситься из-за этого перед людьми и гордиться этим, поскольку Аллах дарует нам все милости. Посланник Аллаха из Курейша и его род — это самые достойные люди. Так бойтесь же Аллаха, и не спорьте с ними, и не противьтесь им. Бойтесь Аллаха, не спорьте с ними и не противоречьте им». Абу Бакр был поражен его блестящему уму и проницательности. Это были блестящие, сияющие светом слова, правдиво изошедшие из уст этого великого сподвижника. Да будет доволен им Аллах. Затем Абу Бакр поднял руку Умара, и сказал: «Это Умар ибн Хаттаб, через которого Аллах сделал могущественным ислам». Потом он поднял руку Абу Убейда и сказал: «Это Абу Убейда, которого пророк назвал хранителем этой уммы». И Абу Бакр сказал: «Я предлагаю вам кандидатуру одного из этих мужчин. Взгляните на мудрость Абу Бакра». Он поднимает руки Умара и Абу Убейды и говорит: «Это Умар, в честь которого Аллах сделал ислам могущественнее, а это Абу Убейда, которого пророк назвал хранителем этой уммы. Я предложил бы вам кандидатуру одного из них». Но тут Умар и Абу Убейда воскликнули: «Нет, нет, клянемся Аллахом! Нет, клянемся Аллахом! Мы никогда не сравнимся с тобой! Ты самый лучший из мухаджиров! Ты лучший из мухаджиров! Ты второй из двух, кто скрывался в пещере. Ты тот, кого пророк сделал имамом в нашей молитве, который является основой нашей религии. Разве посланник Аллаха не хотел, чтобы ты стал правителем этой уммы?» Затем Умар заплакал и сказал удивительные слова: «Клянусь Аллахом, мне больше понравилось бы, если бы мне отрубили голову ни за что, чем стать правителем народа, в котором находится Абу Бакр». О Аллах! Пречист тот, кто воспитал этих людей. Пречист тот, кто создал этих людей. И благословение тому, кто их научил. Умар говорит: «Клянусь Аллахом, мне больше бы понравилось, если бы мне отрубили голову ни за что, чем стать правителем народа, в котором находится Абу Бакр». Величие ситуации было красноречивее любых слов. Умар протянул руку Абу Бакру и присягнул ему. Протянул руку и Абу Убейда и тоже присягнул ему. Образовалась толпа из благонравных и благочестивых и благородных ансаров. Они присягали Абу Бакру. На следующий день ему присягнула вся умма. Мусульмане присягнули халифу посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. Ас-Сиддик поднялся на мимбар, возвеличил Аллаха, воздал ему хвалу и дал красноречивую проповедь. Недолгую, но прекрасную. Абу Бакр сказал: «О люди! Меня назначили вашим правителем, но я не лучший из вас. Меня назначили вашим халифом, но я не лучший из вас. Если я буду поступать справедливо, то поддержите меня, а если я ошибусь в чем-то, то исправьте меня. Если я буду справедлив, то поддержите меня, а если я ошибусь, то исправьте меня. Слабый среди вас будет сильным передо мной, пока я не защищу его права, иншаллах. И сильный среди вас будет слабым передо мной, пока я не спрошу с него». Правда — это доверие. Ложь — это предательство. Правда — это доверие, а ложь — это предательство. Ни один народ не оставлял джихад на пути Аллаха без того, чтобы Аллах не унизил его. Следуйте за мной настолько, насколько я повинуюсь Аллаху и Его посланнику. И если я ослушаюсь Аллаха и Его посланника, то не подчиняйтесь мне. Вставайте на молитву, да смилуется над вами Аллах. Пусть весь мир услышит. Пусть предводители и ответственные лица послушают первого халифа уммы единобожия, воспитанного пророком.
Он разъяснил путь и дорогу, и свою политику для уммы нашего пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Правдивейший начинает свое правление, которое продлится лишь 2,5 года, на протяжении которого он совершил удивительные вещи. За время его правления все беды и раздоры, которые хотели расшатать умму, превратились, по милости Аллаха, благодаря Абу Бакру, в согласие и спокойствие. Итак, дорогие братья, Абу Бакр начал свое правление с отправкой армии под предводительством Усамы. Это приказал сделать посланник Аллаха еще при жизни, но приказ был приостановлен в связи со смертью пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, издал приказ, чтобы Усама ибн Зейд вышел в качестве главнокомандующего армии мусульман, чтобы сразиться с племенем Куда, которое сражалось на стороне римлян против мусульман. В битве при Му'та, и пророк, да благословит его Аллах и приветствует, приказал отправить армию, во главе которой стоял бы Усама, да будет доволен им Аллах и его отцом. Однако армия остановилась на окраине Медины, когда услышала новость о состоянии посланника Аллаха и его болезни. Пророк умер, а армия все еще оставалась в окрестностях Медины. Абу Бакр начал свое правление с отправкой Усамы, сказав при этом очень красивые слова: «Даже если меня схватят волки, я все равно отправлю Усаму. Клянусь Аллахом, даже если меня схватят волки, я все равно отправлю Усаму». Не успела армия сдвинуться с места, как вдруг разгорелся ужасный огонь, который едва не уничтожил все живое, и который окружил пресветлую Медину и новую, подающую надежду умму. Это был огонь вероотступничества, огонь смуты вероотступников, вероотступничество, которое сняло черное покрывало со многих лиц. Вероотступничество, причиной которого стала таившаяся в сердцах долгие годы ненависть и злоба. Вероотступничество стало причиной изрыгания ненависти и злобы, таившейся в груди многих в те годы, когда ислам укреплялся. Появились те, кто называли себя пророками. Многие люди отступили от ислама после смерти посланника Аллаха, отказались выплачивать закят и сказали, что они платили его для посланника Аллаха, а сейчас его нет, и мы не будем его больше платить. И тут Абу Бакр поднимается и обращается к людям с красивыми словами: «Клянусь Аллахом, если они не отдадут мне уздечку верблюда, которую они отдавали посланнику Аллаха, я буду сражаться с ними». И встает Умар и говорит: «О халиф посланника Аллаха, как нам сражаться с людьми, которые свидетельствуют, что нет никого достойного поклонения, кроме Аллаха, и Мухаммад его посланник? Разве нам не стали запретны их кровь и имущество?» Однако Абу Бакр был самым проницательным и лучше других понимал веление Аллаха. Лучше остальных понимал позицию посланника Аллаха. В достоверном хадисе, передающемся от Абу Саида аль-Худри, передается, что когда пророк поднялся на мимбар до своей смерти, он сказал: «Воистину, один из рабов, которому Аллах предоставил выбор между этим миром и тем, что у Аллаха, выбрал то, что у Аллаха». И тогда Абу Бакр заплакал и сказал: «Да будут наши отцы выкупом за тебя, о посланник Аллаха! Да будут наши матери выкупом за тебя, о посланник Аллаха!» И люди поразились словам Абу Бакра и сказали: «Почему он говорит такие слова? Посланник Аллаха рассказывает о человеке, которому предоставили право выбора между миром этим и тем, что у Аллаха, а он выбирает то, что у Аллаха». Однако Абу Бакр, как передает Абу Саид, рассказал нам о том, кого имел в виду посланник Аллаха. Абу Бакр понял, что тот раб, у которого было право выбора, был сам посланник Аллаха. И пророк произнес очень красивые слова: «Не спеши, Абу Бакр». И затем сказал: «О люди, воистину самый верный человек в дружбе и в делах Абу Бакр. И если бы я взял кого-нибудь из рабов себе в качестве друга, то взял бы Абу Бакра другом. Но он мой брат по вере». Потом пророк, да благословит его Аллах и приветствует, приказал закрыть
то есть запереть все входы, каждую дверь, то есть запереть все выходы и двери в мечеть, кроме двери Абу Бакра, блокировать все проходы, которые ведут в мечеть, кроме двери Абу Бакра. Отсюда понятно, уважаемые зрители, что Абу Бакр понял, что правом религии является забирать у них закят. И сказал Абу Бакр Умару: а разве не сказал посланник Аллаха по праву ислама? И закат — это право ислама. Аллах раскрыл грудь Умару для восприятия истины, так же, как раскрыл грудь и Абу Бакру, из уст которых выходила только правда. Абдулла ибн Масуд говорит: после смерти посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, мы попали в ужасное положение и чуть не пропали, если бы Аллах не дал нам Абу Бакра. И как же прекрасны слова имама науки Аль-Джахр ва Та'адиль Али ибн Аль-Мадани, который сказал: через Абу Бакра Аллах сделал могущественной свою религию в день вероотступничества, а в день испытания сделал сильным религию через Ахмада ибн Хамбаля. Так же, как Аллах сделал сильной религию через Абу Бакра в день вероотступничества и через Ахмада ибн Хамбаля в день испытания. Да будет доволен Аллах Абу Бакром, и да смилуется Аллах над имамом приверженцев сунны, Ахмадом ибн Хамбалем. Абу Бакр встал. Вышли вероотступники. Запылал огонь вероотступничества, который едва не охватил Медину и даже все мусульманское государство. Появились те, которые заявили, что они пророки. Появились лжепророки Мусайлима и Тулейха аль-Азди. И появилась бунтовщица Саджах. Каждый из них заявлял о своем пророчестве. Абу Бакр встал. И сподвижники предлагали ему отложить отправку Усамы, иначе огонь вероотступничества окружит все государство и даже Медину. И разозлился Абу Бакр и сказал: я верну его для решения, которое уже вынес посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. Клянусь Аллахом, я отправлю Усаму. Если даже меня схватят волки, даже если волки и собаки придут к домам матерей правоверных, клянусь Аллахом, я отправлю Усаму. Он приказал войску отправляться в путь, а люди стали предлагать ему выбрать другого предводителя для этой армии. Ведь Усама ибн Зейд был слишком молод, ему даже не исполнилось 20 лет. Абу Бакр разгневался и сказал: как я могу не выполнить приказ посланника Аллаха? Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, выбрал его предводителем войска, а я его смещу? Нет, клянусь Аллахом, я не назначу никого другого. Абу Бакр настоял на том, чтобы самому отправиться к Усаме, чтобы дать ему ценные советы. Усама был на коне, а Абу Бакр шел пешком. Высоконравственный и воспитанный Усама сказал ему: о халиф посланника Аллаха, либо я слезу с коня, а ты сядешь, либо ты сядешь на коня рядом со мной, либо я слезу и пойду рядом с тобой пешком. Не подобает мне быть на коне в то время, когда халиф идет пешком. И тут Абу Бакр отвечает ему: почему бы мне не запылить мои ноги на пути Аллаха? Почему бы мне не запылить свои ноги на пути Аллаха хотя бы 1 час? И он дал ценные советы для Усамы и его войска. Не отступайте и не предавайте. Не отступайте и не предавайте. Не сжигайте пальмы и не рубите деревья. Не рубите плодоносящие деревья. Не убивайте детей. Не убивайте стариков. И не убивайте женщин. Не убивайте детей. Пусть это услышит так называемая цивилизация. О представители цивилизации! Пусть эти слова услышит фальшивая западная цивилизация, которая проливает кровь и убивает невинных людей, которая обвиняет религию имамов, пророков в терроризме и экстремизме. Слушайте все, чтобы узнать, какой милостью обладали эти люди, даже в вопросах, касающихся войны. Хотя лицезрение крови и было болезненным, они имели религию, которая четко руководила их словами, делами, чувствами и эмоциями. Не отступайте и не предавайте. Не сжигайте пальмы. Не рубите деревья. Не рубите плодоносящие деревья. Не убивайте детей, стариков и женщин. Не режьте баранов, коров и верблюдов, кроме как для еды. Вы пройдете мимо людей в келье, которые посвятили себя поклонению Аллаху. Так призовите их к исламу. Затем Абу Бакр сказал: «Ступайте во имя Аллаха».
И таким был Абу Бакр. Его благодати не было предела, и он обладал морем достоинств. И подумали люди, те, которые вышли и отошли от религии, что Абу Бакр не обладает достаточной силой в Медине, чтобы сразиться с вероотступниками и теми, кто объявил себя пророками, поэтому он отправил Усаму. Но отправка Усамы стала благословением для уммы, и благословением для государства единобожников, и для всей мусульманской уммы. И получили многие урок. Получили урок те, кто не понимал другого языка, кроме языка силы. Потому что необходимо, чтобы рядом с разъяснением находился острый меч, идущий вместе с разъяснением, так как сила разъяснения и призыва к Творцу Всего Сущего нуждается в силе, которая будет нести это разъяснение от Аллаха и Его посланника, да благословит его Аллах и приветствует. И получили многие урок. Тем племенам, которые сражались на стороне римлян против мусульман, был преподнесен большой урок. Они были ошеломлены, когда увидели войско Усамы, которое вышло из Медины, зная о происходящем, о положении в Медине, что появился Тулейха, появилась Саджахи и лжец Мусайлима. И в битве Аль-Ямама было убито много чтецов Корана. Были убиты те, кто знал Коран наизусть, сподвижники посланника Аллаха. Умар, да будет доволен им Аллах, пришел со своим советом к Абу Бакру. Как говорится в хадисе, который передал имам Бухари и другие, от Зейда ибн Сабита, в котором сказано, что Умар посоветовал Абу Бакру ас-Сиддику, чтобы тот собрал Коран в одно целое. Он сказал: мы потеряли в битве при Ямаме много тех, кто знал Коран наизусть. И я боюсь, что мы потеряем еще больше хафизов в других местах. Абу Бакр спросил его: почему ты мне говоришь это? Умар ответил: чтобы ты собрал Коран. И Абу Бакр продолжил: как я сделаю то, чего не сделал посланник Аллаха? Умар сказал: клянусь Аллахом, в этом будет благо. Умар, да будет доволен им Аллах, продолжал говорить с Абу Бакром на эту тему до тех пор, пока Всевышний Аллах не раскрыл сердце Абу Бакра, так же, как раскрыл сердце Умару. Абу Бакр вызвал к себе Зейда ибн Сабита, который записывал откровение пророка, да благословит его Аллах и приветствует, и сказал ему: «О Зейд, воистину, ты человек молодой, разумный, и мы доверяем тебе. Поистине ты человек молодой, сообразительный, и мы доверяем тебе. Так изучи же Коран и собери его в единую книгу». Тогда Зейд сказал: клянусь Аллахом, для меня легче переместить гору с одного места на другое, чем собрать Коран. Зейд сказал: я изучил и собрал Коран, который был записан на плоских камнях, на кусках, и то, что помнили люди наизусть. У Абу Бакра были свитки. Затем эти свитки были переданы Умару, да будет доволен им Аллах. Затем эти свитки перешли к Хафсе, уже после смерти Умара, пока в конце концов их не объединил в одну книгу Усман ибн Аффан, которая получила название Мусхаф аль-Имам, о котором мы еще будем рассказывать, иншаллах. Дорогие мои братья, Абу Бакр представлял собой реку великодушия, а его благодать не имела границ. Нет, клянусь Аллахом, даже когда он был при смерти и лежал на смертном одре, он продолжал раздавать плоды своей благодати. Он позвал к себе Усмана ибн Аффана, да будет доволен им Аллах, и сказал ему: пиши, о Усман. Писать? А что же мне писать? Напиши: во имя Аллаха милостивого и милосердного. Это то, что завещал Абу Бакр ибн Абу Кухафа в последние моменты своей жизни, покидая этот мир, и в первые мгновения своего переселения в иной вечный мир. Я назначаю вашим правителем и халифом Умара ибн аль-Хаттаба. Так слушайте же его и следуйте за ним. Я назначаю вашим правителем Умара ибн аль-Хаттаба. Так слушайте его и подчиняйтесь ему. И клянусь Аллахом, я не назначил его потому, что хорошо думаю о нем, а назначаю его потому, что я хорошо его знаю. Если он будет справедлив, то это то, что я о нем думал, и то, каким я его знал. А если будет наоборот, те, которые поступают несправедливо, скоро узнают, куда они вернутся. Вассалам.
После этого Абу Бакр велел Усману запечатать свое завещание, затем приказал ему выйти к людям и сказать им, чтобы они присягнули Умару ибн аль-Хаттабу. Затем Абу Бакр вызвал к себе Умара и дал ему свое наставление. Когда он ушел, Абу Бакр поднял свои руки, чтобы попросить Всевышнего дуа за Умара, и сказал: «О Аллах, я вынес решение и желаю только блага. Я желаю только добра. Я переживаю, что их коснется фитна, и выбрал для них лучшего из их числа и самого сильного. О Аллах, так сделай же его из числа твоих праведных халифов и исправь его подчиненных. О Аллах, сделай его праведным халифом и исправь его подчиненных». Абу Бакр уснул своим последним сном и заснул правдивейший своим последним сном. В муснаде имама Ахмада приводится достоверный хадис от Аиши, в котором говорится, что Абу Бакр спросил: «Какой сегодня день?» Ему ответили, что понедельник. Он сказал: «Если я умру, то не оставляйте меня до завтрашнего дня, ибо самые любимые ночи и дни для меня те, которые ближе всех к посланнику Аллаха. Если я умру, то не оставляйте меня до завтра. Поистине самые любимые ночи и самые любимые дни для меня — это те, которые ближе всего к посланнику Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует». Когда наступила смертная агония, мать правоверных Аиша сказала: «Человеку не поможет богатство, когда он издаст предсмертный хрип, который стеснит его грудь». И когда правдивейший услышал эти слова, он убрал покрывало со своего лица и сказал: «Нет, дочь моя, не говори это. Лучше скажи: смертельная агония явится истиной. Вот то, чего ты избегал. Смертельная агония явится с истиной. Вот то, чего ты избегал. Истина — это то, что умрешь. А Аллах вечный и не умирает никогда. И истина — это то, что ты увидишь ангела милости или ангела наказания. Истина, что могила твоя будет садом из садов рая или огненной ямой из ям ада. Вот то, чего ты избегал. То есть убегал. Бежал к врачу, когда тебя постигала болезнь. Искал еду, когда чувствовал голод. Искал воды, когда ощущал жажду. Но что дальше? О сильный, о молодой, способный, проницательный, великий, о правитель, о визирь, о бедняк. Каждого плачущего будут когда-нибудь оплакивать. И вскоре объявят о смерти того, кто сам когда-то объявлял о смерти других. Каждый, кого упоминали, будет забыт. Не останется никого, кроме Аллаха. И умер Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, чтобы отправиться из этого мирской жизни в мир иной, в вечный, чтобы быть рядом с избранным пророком, да благословит его Аллах и приветствует, чтобы быть его спутником в райских садах, среди рек, на седалище истины, возле всемогущего властелина. Дорогие мои, осталось ли что-нибудь, что можно добавить о жизни Абу Бакра? Да простит меня Аллах. Разве я что-нибудь рассказал об Абу Бакре? Тем не менее, я не буду нарушать мой план, который я определил, чтобы каждый вечер мне говорить об одном из предводителей прямого пути и светочей во мраке тьмы, который отдал должное религии Аллаха. Люди полагают, что победа религии будет достигнута бесплатно. Он отдал должное религии Аллаха своей кровью. Хотя люди полагают, что победа религии будет достигнута бесплатно. Абу Бакр отдал должное своей религии, терпеливо перенося беды, как Билал, Аммар, Сальман, которые жили любовью к исламу и на устах, и в сердцах, делили друг с другом горе и радость, будучи братьями. Ночь знала, как они плакали от страха перед Аллахом. Война знала их, как отважных борцов. Аллах знал их, как помощников Его призыва. И люди знали их, как поборников истины. Да будет Аллах доволен Абу Бакром.
Да воздаст Аллах нам, исламу и мусульманам, лучшим, чем наделил правдивейшего из правдивейших и одного из предводителей прямого пути и светоча во мраке тьмы. Пусть умма изучает свое прошлое. Пусть умма возьмет примером для подражания Абу Бакра. Пусть правители возьмут его примером для подражания. Пусть ученые возьмут его для себя примером. Пусть наша молодежь, наши женщины, воспитатели учатся на его примере. И примере того, как пророк, да благословит его Аллах, приветствует, воспитал Абу Бакра, как воспитал свою семью Ас-Сиддик, мужчин своей семьи, дочерей, женщин, пастухов и даже слуг, усердно служащих ради религии Аллаха и помогающих господину посланников. Как мы нуждаемся в том, чтобы изучать уроки, как мы нуждаемся в том, чтобы вновь вернуться к изучению жизнеописания правдивейшего, да будет доволен им Аллах. Я прошу Аллаха Всемогущего Велик собрать нас вместе с Ним в райских садах, из-за той любви, которую мы питаем к Нему. Воистину, Аллах властен над всякой вещью. Я говорю эти слова и прошу прощения у Аллаха для себя и для вас. О Аллах, благослови и приветствуй пророка Мухаммада, его семью и сподвижников. Да воздаст вам Аллах